Знакомство с девушкой немного за 30. Точим зубы на тему общения с дамами, которые уже познали вкус настоящей жизни. Затащить холостяцкую берлогу. В комментариях к моим опусам, владеющие русским наречием дамы, любят писать: Ты просто ненавидишь женщин. хотя, ну как ненавижу, если с ними, с дамами, регулярно знакомлюсь. Мы даже потом иногда оказываемся в одной постели. Не, ну вот серьезно, лежим друг друга ненавидим. Что? Молодец. Правда, мы живем в такие занятные времена, когда выражение симпатии по отношению к противоположному полу кто-то может назвать сексизмом. Так легко прослыть опасным человеком и вообще несовременным. Потому мое отношение к женщинам зовем, я не против, пусть они тоже будут. А пожалуйста. Удивительно, сысь-одиночка в моем лице иногда знакомится с дамами. Ради, как бы это помягчее, общения. Получается немного неоднозначно, потому по итогам даже сформулировал для себя две проблемы. Я вас уничтожу. Серпень. Что серпень? Ну, перепончатокрылый серпень. Все как-то слишком тяжело. Говорят, чем старше становишься, тем больше твое свидание напоминает собеседование. Кому как, но вот мне отлично известно. Я не деньги, а потому могу нравиться чуть менее, чем не всем. Но зачем на собеседник вываливать свои проблемы и дурной характер, как вагон кирпичей? На работе собираюсь в отпуск, а мне говорят, чтобы я хорошо отдыхал, а то вернусь злым. Ну прикалываются так. А по-настоящему злым меня знали, ну разве что несколько человек. Не, ну я конечно умею и могу им быть. Однако я искренне и старательно сдерживаю своих демонов. Да и вообще мне такое неприятно и очень дорого для моей нервной системы. А свой комфорт я очень ценю. И потому мне крайне не нравятся люди, которые настойчиво выводят меня из себя. Это все к тому, что я системно стараюсь свое дерьмо держать при себе. Удивительно, но мне почему-то кажется, что оно, мое дерьмо, никому не только не интересно, но и вообще ни капли не нужно. У кого-то по-другому. Посему мне всегда странно, когда ты только знакомишься вроде бы приятной дамой, начинаешь общаться, а она начинает нагружать тебя всей той херней, которую она к своим 18 плюс годикам накопила. Еще более удивительно, когда некоторых прорывает уже на первой встрече. Сидишь так и думаешь, и вот зачем мне вот это все? Я, конечно, понимаю, у всех свои проблемы и все такое прочее, но еще раз, оно мне зачем? Ведь если я молчу о своих проблемах, то это не значит, что у меня их нет. Verdammt, verdammt, was zum Teufel ist hier los? Ich habe nicht einmal die Kraft, den ganzen Unsinn zu ertragen, der mich herum passiert. И вот зачем, черт побери, дамы вываливают на ни в чем не повинных граждан груз своей херни и паршивый характер. Напох на то, что у них там в глубине души творится. Я психотерапевтом готов подработать, но только за очень большие деньги. Какие именно у вас симптомы? Или они считают, что раз мы уже познакомились с их лайтовой версией, то теперь пора привыкать к прозе жизни. Ага, уже в начале знакомства. Дайте подумать, а нахрена нам это? С какого-то возраста появился вопрос «зачем?». И вот, к примеру, я хочу поесть жареной картошки. Я же не готов жевать ее вместе с ботвой и кусками земли. А ты готов? Или это как-то иначе работает? Типа любишь ее в хорошем настроении, полюбишь ее в плохом? Так это, я и не люблю. Я еще похожу по рынку, посмотрю, поторгуюсь. А вот это слово «любовь», так нужно еще постараться и много чего сделать. И так я замечу, отношения — это когда два человека идут навстречу друг другу. Сей путь невозможно пройти одному. Давайте-ка обойдемся без фантазий. Так что я пока как на том собеседовании, приглядываюсь. Я точно понимаю, так хорошо и легко, как в первую неделю знакомства, никогда потом не будет. Ну блин, плавали, знаем. Но почему я по жизни старательно сдерживаю порывы своей души? Хотя иногда хочется долго и умело материться. Контроль, контроль. Контролю научиться ты должен. И почему женщины считают необходимым познакомить нас со всем тем дерьмом, которое успело в них накопиться? Или дают понять, что сейчас это как раз легко, а настоящее дерьмо увидишь далее. Я на тебе, как на войне, а на войне, как на тебе. Все как-то слишком легко. Другая проблема парадоксальна, потому что полностью противоположность сказанного выше. Вот так общаешься и чувствуешь, как твоя собеседница тщательно сдерживается и аккуратно обходит острые углы. Прямо вволакивает своим желанием угождать всем моим прихотям. Не путаем с азиатками, это важно.
У меня всегда возникает желание поднять волну и добиться ответной реакции. Но они сдерживались, и выглядело сие крайне странно. Главная проблема – неестественность. Я ведь понимаю, сейчас на тестовом периоде она прячет своих демонов, но они точно есть, вон торчат и хвосты, и уши. Будасён Сенсю, старый опытный самурай, учил убирать людей, чьи грехи тебе известны и допустимы. Избегай тех, кто выглядит слишком идеально, потому что идеальных людей нет. Опасен тот, кто слишком старается выглядеть хорошим. Этот человек ударит спину тогда, когда ты будешь максимально открыт. Казалось бы, при чем тут азиатки? Мне довелось немало общаться с девушками стран Юго-Восточной Азии. И я без иллюзий отлично знаю, что их приветливость лишь маска. И с нами они только ради денег. Точнее не так. Вежливость и приветливый подход – часть их культуры. И значит лишь то, что они ведут себя под каноном их мира. И такая культура мне нравится. И странное дело, те женщины всегда выглядели естественно. Может просто потому, что они понимали, что со своим дерьмом они никому не нужны. И родители с детства учили их быть приветливыми и вежливыми. Потому у меня никогда не возникало желания бежать без оглядки. Они просто вели себя как нормальные люди, с которыми приятно иметь дело. Дайте подумать, с кем общаться я выберу в будущем. Моя проблема. Если честно, моя главная проблема в том, что я всегда и все анализирую. Я очень хорошо помню прошлый опыт и думаю. Ну то что извините, не думать я не умею. Мыслящий человек просто обязан время от времени это делать. И память у меня прекрасная, потому я отлично сознаю. Если сейчас она ведет себя паршиво, значит завтра будет полная типа причинно-следственная связь. Если сейчас она без явных поводов еле сдерживает рвущийся негатив, то что будет, когда оно все-таки прорвется? А ведь это обязательно произойдет. Все развивается по нарастающей. Конечно, я понимаю, может у нее период плохой, но ведь у нас вроде бы стадия конфетно-букетного периода. Если у нее сейчас приятной обстановки по любому поводу срывает крышу, что будет потом? Воображаю, что сейчас будет? Только бы не скандал. Получается, дело не в сложном, но интересном периоде. Просто человек по жизни так себе. С другой стороны, та, которая явно фальшивила, может она просто хотела понравиться, и потому в ловушку налила слишком много меда. От такого количества сладкого я зарабатываю сахарный диабет. Хотя может я так упустил хорошие варианты для отношений, не знаю. И кстати, я так понимаю, что азиатки живут в сладком сиропе и купаются в водопадах счастья, потому они другие. Ну да, все именно так. Посему я всегда смотрю на происходящее и задаю себе один простой вопрос. Зачем мне это? Вот не анализировал бы и по щелчку стирал бы память, как в романе 1984 Оруэлла. Прошу минуточку внимания. Жил бы как все. Сейчас бы имел 3 развода. Добро пожаловать в рабство. Нет, спасибо, я уже был женат. Но есть еще одна проблема. Я знаю альтернативу. Женщины из Юго-Восточной Азии. Потому отлично понимаю, по-другому бывает. Жужа, да это ведь она?